Мне пришлось пойти на нарушение правил. Я через Facebook нашел похожего кота, меньшего веса, привез его на регистрацию, его взвесили, а далее мы поменяли котов, и в переноске поехал в самолет, пошел кот Виктор. Меня это очень волновало, я все-таки надеялся, что мне авиакомпания пойдет навстречу. Ну и в конце, когда я понял, что у нас альтернативы нет вариантов, ну это было какое-то такое усталость и опустошение, потому что, ну то есть такое ощущение безысходности, я не знал, что делать. Я уезжал на долгое время, то есть на 2 года. У меня был рабочий переезд, у меня был проект в Латвии, в Риге. Кот, я считаю, что это моя ответственность, и поэтому я не имею права на длительный срок его кому-то отдавать. Кот просто крупной породы, лишнего веса здесь не очень много, если он вообще есть, потому что он уже 1,5 года питается только диетическим кормом. У кота просто кость широкая. Здесь находится его робот-кормушка с дозатором, 3 раза в день насыпает определенное количество еды.